подарков надарили. Мне подарили вот такую Lego Friends. Я ее распакую, но только тогда, когда вам покажу мои другие Lego Friends. Это я уберу в сторонку. И мне подарили вот такую вот, заботиться о хомячках. Кто там есть в этой Lego Friends? Хомячок, 3 хомячка есть и девочка. Оливия, да? Ее зовут? Оливия. Мгм. И он по кругу, да, там бегает? Там, видимо, когда соберешь, там будет такой вот круг. Да, Это вот вот так. он там бегал. Вот это что. Надо покрутить, и будет крутиться это колесо. А, ну здорово. Все, потом будешь собирать. А здесь что? Есть кафе, вот этой у этого повара есть вот такой вот робот. Здорово. Это Эмма и Оливия, да? Да. Еще одна. У тебя уже есть Эмма, да? У меня их много. Много М. Крутится что-то. А, это крутится стол, на котором разные пироженки. И пироженки начинают крутиться, да? Стульчики там есть. Вот всякие эти. Мгм. Ох, сколько тут девочек. Стефани, Андрея, Эмма, Оливия, Мия. Это они все тут есть, что ли? А, нет, здесь только их две. Да, это Эмма и Стефани, да? вот и вот. Оливия. Эмма и Оливия. Да, это оливия. А ну-ка, давай повернем, посмотрим. Да, точно, Эмма и Оливия. Ну, давай, показывай тогда следующий. Тут есть у них деньги. У них там есть деньги? Точно, точно, деньги. Бумажные. Мгм. И вот такое. Заботиться о животных. А, такой подводный мир, да, Лего? Да. Тут и есть. Кейси и Кейси. Стефани. Вот кто Стефани. А ты перепутал А я перепутал, я ту назвал Стефани, да? ее. Оливия. Да, ее зовут Оливия, а ее Стефани. И у них есть что, подводная лодка? Да, вот такая вот подводная лодка, карта сокровищ, вот И она. заброшенный корабль. Да, и вот она. Сундук. Ничего себе, там есть в этом наборе сундук. И там есть вот это в сундуке. Ага, кристаллы. Они, наверное, очень дорогущие и драгоценные. А вот такая вот у них подводная лодка. Мгм. Вот они все одеты, когда они плавают, у них вот такие вот костюмы другие. Мгм. Вот, видишь? Вот это. Ну, ух ты, у них еще собачка там есть. Да, у меня есть в наборе одна вот такая вот собачка. Мгм. И вот в заброшенном корабле есть руль. Мгм. Сейчас А я он вам крутится, да? Вот он. Руль торчит. Мгм. И вот киты. Маленькие. О, это не киты. А, Это дельфины. дельфины, конечно же, Вика. Это дельфины. И вот она в подводных ластах. В маске. Да. А ты умеешь в маске плавать? Как это нет? Ты даже рыбок смотрела, ты с мамой плавала. У тебя есть маленькая маска. Или ты в очках плавала? В очках. А мама в твоей маленькой маске, да? Точно, точно. Ну здорово. А почему ты не показала тот самый первый? Покажи его тоже. Расскажи про него. Угу, я сейчас вам покажу. И вот тут вот что-то прочитаешь? Там реакция на воду. Текст появляется. То есть надо на карту накапать, и на ней появится карта и текст. А что такое карта? А что такое текст? Текст? Ну это буквами, когда что-то пишут. То есть там будет написано. Я прочитаю. А, нет, это не текст, написано текстиль. То есть написано, что эта карта реагирует на воду. То есть на нее накапаешь, и появится карта сокровищ. А пока она сухая, карту не видно. Она такая секретная. Это И пираты. всё, вот так вот и накапаешь на нее. Я капну, и вот так вот потихоньку Lego Friends будут плыть до сокровищ. Да, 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 все верно. И вот она эту карту и держит. Это она Точно, секретная. точно, И точно. она по ней приплыла. К сундуку, да. Ну здорово. Ну покажи еще вот тот самый первый набор, который ты сразу в сторону почему-то отложила. Непонятно почему.
Это потому, что я другим показываю. Так, а здесь конюшня, да, какая-то? Да, вот 2 лошади. Угу. Вот их домики, вот ее, а вот я. Угу. И она самая победительница. Вот, сейчас вам покажу. Где тут она с кубоком стояла. Кубком? Точно, она заняла первое место на скачках. Ее фотограф, да, фотографирует? Это ее парень. Это вот. ее парень? Они жених и невеста? Ну да. Вот его фотоаппарат. Ну, здорово, здорово. А вот его бинокль. Его зовут Зак, Зак. а И девочку Стефани. еще она стоит. Еще одну Стефани. У тебя будет много Стефани. Если соберу целую коллекцию. Целая коллекция будет, одни сплошные Стефани у тебя. И Эммы. И Эммы. Всем пока! Смотрите много наших челленджей и влогов. И увидите другие подарки, как я распаковываю. Ставьте лайки и жмите на колокольчик. Пока! Пока-пока! До новых встреч!